Лікар Комаровський вже готовий відповісти на будь-які питання батьків. Чергова консультація просто зараз. А трохи пізніше я нагадую, ми розіграємо ще один сніданок із зіркою. Тільки на нутрілон рекомендація педіатрів номер один в Україні. Здравствуйте, Здравствуйте. Говорим про уборку, а письмо выглядит так. Скажите, пожалуйста, как часто нужно убирать квартиру, где есть маленький ребенок? Достаточно ли один раз в неделю, если у малыша нет аллергии и он не болеет? Просто я немного ленива, да и с малышом погулять хочется. Жалко тратить время на уборку. Вот это интересно. О-о-о. Ну, прежде всего, хотелось бы обратить внимание на то, что уборка это как раз не столько поддержание чистоты, сколько обеспечение безопасности. Вот с точки зрения обеспечения безопасности уборку надо осуществлять ежедневно и по нескольку раз в день. Но нельзя, чтобы в доме, где есть маленький ребенок, были разбросаны какие-то предметы. Нельзя, чтобы стояла неубранная посуда, чтобы что-то на ребенка могло свалиться, травмировать его и так далее. К сожалению, очень многие мамы по словам уборка подразумевают хождение по квартире с тряпкой которая пропитана каким-нибудь дезинфицирующим средством и с помощью этой тряпки вот они вытирают все что только можно чтобы аж блестело мама ты слышишь как раз на самом деле как раз на самом деле именно такие частые уборки и вызывают аллергические реакции то есть вот наличие у ребенка аллергии это повод не к тому чтобы делать уборки каждый день а к тому чтобы убирать пореже и как можно реже использовать предметы бытовой химии и тому подобное. Перегнуть палку намного опаснее. Мне как раз вот в данном письме больше всего понравились ваши представления о лени. То есть вы считаете, что поскольку вы ленива, то вам легче погулять с ребенком, чем сделать в доме уборку. На самом деле большинство женщин э, рассуждает по-другому. И для них не выходить никуда из дома – вот это признак неленивости. Тем не менее мама, которая находит время для того, чтобы с ребенком много гулять, это мама хорошая, правильная и не ленивая. Дети на воздухе всем хорошо. Остается пожелать вам энтузиазма в этом направлении. И еще раз подчеркиваю, что уборка сплошь и рядом нужна не ребенку. Просто папе ведь тоже очень хочется э, прийти в дом, где э, поддерживается чистота и ничего не падает на голову. Ого, послушайте. Папа. С этой позиции поддержание чистоты в семье ⁇ это залог поддержания благополучия самой семьи. Надеюсь, выводы вы сделаете сами. Всего доброго, мы встретимся совсем скоро.